Партія регіонів не хоче мати до фальсифікації ніякого відношення, і слава Богу. Я хочу звернутися до жителів східної України. Ото, якщо на дільниці побачити хоч одного подонка, який буде фальсифікувати, просто його треба фізично знищувати. Тоді питання, если все ж фальсификации будут иметь место, яка ваша особиста буде позиция по відношенню партии, ції партії, які ви сьогодні проробляєте, ви вийдете, вы знаєте, якщо ваша партия буде фальсифікувати? Я думаю, что моя партия не дает оснований ну, и предъявлять не, ну вы знаете, а я, я, я вот, думаю, я хотів да, а я хотел, а я хотел спросить у вас, как вы в детстве вот, как у вас было с общением с девочками, с мальчиками все в детском было саду, да, девочками. нормально Хорошо. все было? Да? А то я тоже мог бы поинтересоваться. На как, на, нет, на, результаты... на, каком основании, на каком основании вы мне задаете этот вопрос? А я, вам я, вам говорю, я вам говорю, что в седьмом году блок Юлии Тимошенко, по моим оценкам и по оценкам э, социологов, и можно найти эти данные, они открыты, вы можете сегодня найти их в интернете, блок Юлии Тимошенко сделал вброс порядка 5-7%. Не мы, а они. А то, а то, в чем обвиняли партию регионов в 2004 году, несмотря на то, что они пять лет были у власти, не доказано. В СВК идут кадры, когда на каких-то дымицах процент, которые проголосовали за Единомерсини, 138 процентов, 115 процентов. Ну, это же не повага уже до собственного народа. И это реакция на режим от собственного народа. Я бы полностью ставил на стороне митингующих, если бы uh, их возглавляли какие-то новые, неизвестные мне люди. Пане Болдарев, выборы в России закончились. Они протестуют против их результатов. Но это деталь. А в этот час Европа от Украины все далее и далее. Хай шестить, но все доброе.